Йоу-йоу. Йо-йо, это далеко ли с таким огромным рюкзачком-то? Это мы идем тестировать новый рюкзачок. При том, что идем на скальные занятия. Завтра у нас будут скальные занятия, а сегодня мы хотим просто там встать на реке Чусовая, возле камня Толстик, с ночевочкой, покупаться в реке Чусовой. Ну и так просто там повязать узлы, потренироваться. Пожумарить. Типа пожумарить. Может, сегодня прокинем еще веревочки, может, сами еще позанимаемся. Сколько килограмм да рюкзачок у тебя, да, Вадим? фиг его знает. Ну, как бы тяжеловастенько. Так, вот так выглядит Лена. У меня легкий рюкзак. С таким вот маленьким рюкзачком. Все, мы идем. На станцию. Идем сейчас на станцию Подволошная, на электричку. Погода классная, жара стоит. Плюс 30. Ох, чуть не споткнулся, сейчас бы упал, во, было бы прикол. Сверху вот так Придавило бы. рюкзачком бы меня придавило. Остановка Зеленбай. Осторожно, двери закрываются. Прошли метров 500, может чуть поменьше. Сейчас зайдем в пятерочку. Возьмем водички. 5-литровочку. Не знаю, колонок пока не видно. У нас есть бурдюк для воды. Если встретим, наберем. Если нет, сейчас купим пятерочки. Да съедим по мороженке. Вкусняшки. Коровка из Кореновки. И водичка. Из пятерочки. Ну все, идем на Толстик. Сейчас вон у пацанов спросим, где колонка, может еще воды наберем. Ребята, колоночка ездит где-то? Воды набрать? Есть. Где? Далеко? Нет, до моего дома можно. Прямо, да, идти? Сейчас ребята нам покажут. Мы пришли на место. Тут столько, оказывается, машин стоит. Очень много палаток, наверное. Палаток 8. Гамаки. Сейчас пойдем посмотрим, что у нас тут есть. Ну, хотим здесь заночевать. Поглядим. Завтра у нас здесь будут скальные занятия. Поэтому что-то как-то сомнительно. Народ тоже тут с ночевой. И где мы тут нам... Хватит ли нам места на все на это? Так что, ну ладно, посмотрим сейчас. Определимся. Сейчас спускаемся вниз, посмотрим, что у нас там внизу. Я хотел посмотреть, куда веревки, если что, завешивать, Лена.
Вот она, часовая красавица. Так вот она бежит. Я стою на обрыве. Так, теперь... Ага, вижу. Вот есть. Вот здесь можно станцию сделать. По сути, вот тут можно станцию сделать. Прикольненько, местечко, красиво. Так, идем вниз по тропе. Сейчас посмотрим, что там внизу. Много ли людей? Лена вон там уже внизу стоит, ждет меня. Угу. Что у нас здесь? Так. Блин. Пойдем ниже. Да. Камень. Здравствуйте. Чья это веревка? Зеленая. Здравствуйте. Ну что скажешь, Ленча? Есть у нас с тобой возможность? А? Нет, ничего не пришло. Ну вот тут подожди, можно же что-то попроще найти. Мне кажется. Тут не подписано, да, они? Вы клуб? Или так? А? Вы клуб? Нет, нет. Ну-ка. Конечно. Ты же видишь. На уровне молодец. Она не очевидно, но там прям пол руки уходит. Ага. Все, возьми. Нет, это да. Направо, направо. Иди. Приплыли. Приплыли, да. Вон там вон поляночка хорошая. Где? Вот смотри, там берег какой пониже. Угу. Там можно с палаткой встать. Да встань уже. Там хорошо же уже. Там уже буераги. Вставай.
Ой, тут еще Нет, нельзя это. Это нельзя. еще одна собака, что ли? Нифига себе. Я тут. Жрать ничего надо, пить. Капец. Тут смотри, как это делается. Раз. Раз. Так вот. Раз. Красиво так. Гигиенично, красиво. Мы обустроили лагерь. Вот так это все у нас тут выглядит. Палаточка, стульчики. Немножко сходили, полазали. Попытались, по крайней мере. Сейчас, наверное, пойдем искупаемся, сходим. Сейчас выложим все в железо, искупай и пойдем искупаемся. Потом придем, будем готовить, кушать. Трассы здесь сложные. Шестерки, да? Не наш уровень, скажем так. Я что-то попытался, попробовал, но так себе. Ладно. Главное участие. А все остальное неважно. Когда сюда шли, я приметила на повороте земляничную поляну. Сейчас мы попробуем отыскать, чтобы собрать вкусных ягод. Так там купаться пошли. Ну, через поворотик вот так. И ты сейчас залипнешь на эти ягоды и Нет, все. там не нужно. И мы накупались, да? Сейчас добьем. Земляничка. Вот такая вот. Вот нужно сесть пониже, и тогда ее видно будет. Вот здесь, видишь? Покажи ладошки. Знаешь, как это? Дудочка и кувшинчик. Дудочка, играй. Еще вижу. Там не получится, наверное, скупаться, правда, глубоко. Да, там, наверное, не получится купаться. Надо идти дальше, вот туда прямо, вон туда. Сегодня в ночь Иван Купала, будет праздник народный. И по народным поверьям, трава, собранная в этот день, она чудотворная, Да? от всех болезней излечит. Че, серьезно? Да. Нифига себе. Ну собирай, что ты там набрала, Это рассказывай. душица, это душица. Это душица. Ой, прям вообще приятно пахнет. Так что вот, все у нас сбиваются мечты. И трахнется за готовым. Запах пошел, да, я прямо почувствовал. Главное, что сегодня в это 7 число ночь. Лена нашла чебрец. Я там вообще счастливчик. И не папа копала, мы копали чебрец. Смотри, Где чебрец? вот он, вот он. Это чебрец. Да, это чебрец. Помнишь на шумаке? Понюхай. Оно? Ну, Да, это чебрец. ну-ка понюхай еще. Да, это чебрец.
Я же сами поставлю. А вот это? Не знаю, ничего. У меня есть мешочек. Видите, какие дары природы. Грибочки еще есть. Водопада тут нет. Есть какой-то проход на ту сторону. Ищем местечко, где бы нам искупаться, чтобы подойти к реке. Ходим, уже типа чуть ли не развернулись, посмотрели по карте. Ну, фиг знает, может метров 800. Сейчас, наверное, еще пройдем. Должен быть спуск к воде. Если мы не ошибаемся, там такое есть песчаное местечко, прикольненькое такое. Там, в принципе, не сильно глубоко, но поплескаться, но зато дно хорошее, не илистое, а такое, как бы песочек, камешки, можно там купануться. Ну, как-то опять далеко от базового нашего лагеря. Наверное, сейчас искупаешься, покуда дойдешь обратно, захочется снова искупаться. Но опять же, с другой стороны, коли пошли, типа уже надо идти. Уже вроде как будто... Метров сколько прошли? 250 прошли? Да? Не Да. знаю. Еще 750. Оттуда, откуда ты с телефона Да. смотрел? Ну, я думаю, что минут 10 еще должны прийти. Ну, будем думать, что... Так, что только еще. аккуратно провода. Да. Провода. Хорошо, что... Мне кажется, вот она, внизу вот. Ну, идет, часовая, да? Вот. Метров тут сколько? 300. Ну, не полезешь ведь так вот. В такое-то. Чащу. И троп нету, чтобы вот. И вот опять засада. Уже похуже. Вот тут по краю есть. Вот опять засада такая. Конечно. Разбери ванну. Да, слушай. О, крапивка. Уже ноги обжалили все. Так. Вот опять подъемчик. Ну, в принципе, погода вообще классная. Ходишь, гуляешь. Природа вообще обалденна. Птицы поют. Поезда ездят. Мошки кусают. Ну, что еще могу сказать? Все прекрасно. Ну, не прошло и часа. Мы наконец-то увидели цель нашего назначения. Ой, как красиво прямо. Время-то такое хорошее уже. Солнце к закату. Такие тени. Костром пахнет. Я еще не вижу, где река-то. Вон перед тобой. Гладь. Ага, это Вон гладь. кто-то на сапе. Это гладь. Я даже что-то и не увидел гладь-то.
Смотрю, тут луга заливные, а глади-то и не видно. О, там вообще Сабантуй, похоже дело. Люди тут и сап, на сапах. Ну, сейчас посмотрим. О-хо-хо-хо-хо. Тут вообще народище. Купаемся. Ну конечно, что делать-то? Все, сейчас будем купаться. Ну все, вот оно место. Мы дошли. Здесь вот так вот людненько. Очень много людей отдыхающих. Погода благоволит. Мы наконец-то дошли до места нашего назначения. Во второй раз удовольствие в простой, такое удовольствие доставляет купание в простой реке, да? Что даже в море такого кайфа иногда нету, как в реке, да? Балдеж! Давай, Ленча, ныряй! Встретимся у Толстика, да? Ну что, мы искупались. Оно того стоило. Мы прошли километров 5. Сейчас вот такие мокрые идем обратно в базовый лагерь. Даже не одеваясь. Похоже, дело высохнем так. Пришли с купания. Сейчас начинаем готовить ужин. Лена чистит картошечку. Лучок. Будет у нас супчик. Картофельно-грибной. Да, немножко насобирали грибочков. То есть будет картофельно-грибной с тушеночкой супчик. Где-то между березками еще что-то. Здесь есть, конечно, хочется. Сейчас мы немножко разожгли турбопечку и решили скипятить чайку и попить чаю с запеканкой, со сгущеночкой. Это сегодня за кашевара. У нас сегодня суп. Луковый какой-то, да? Луковник, да. Красный лук у нас. У нас его много, вот мы его тут берем везде. Он никак не закончится, да? Салатный, ничего страшного. Вкусненько будет. Пахнет уже аппетитно. Но мы уже перекусили с запеканочкой творожной. Вот Кто-то еще едет, да, на ночь глядя. Короче, тут машин. Ну сколько тут машин? 15, наверное, да? Все уже позанимались, поскалолазили. Сейчас все занимаются готовкой еды, да? Да. Уже отдыхает народ. На улице сегодня плюс 30 градусов. Вадим, посмотрите, что взял с собой. Штаны с начесом надо? Штаны. Надо? Штаны с начесом надо? Потряси их, покажи, какие. Вытащи. Штаны Вот надо-то было такие штаны взять с собой. Штаны На улице 30 градусов. начесом надо? Очки надо? Да? Так ты еще и поверх А одеваешь. как? Ты не спреешь? Нет, я уже купаться-то не буду.
Все, видишь? Штаны Не замерзнешь? с начесом надо. Надо. Рибок. Что ты сказал? Рибок. Рибок. А, рибок. Что это? С начесом. Рибок, да? Это каких лохматых времен они у тебя сейчас сохранились? А? Че? С Таганки или Шувакиша? Нет? Шувакиш надо. Так, супчик у нас Садился с начесом. почти готов, А супчик. насколько нету. Сварился. Сейчас решили прогуляться, выключим суп и пойдем прогуляемся немножко. Сейчас доварим, еще чуть-чуть осталось. 5 минуточек. Да не 5. 10. Ну что, супец мы сварили. Грибы подам. Сейчас идем прогуляться. Вечерний променад. Променад, Лена говорит. Кто по набережной гуляет, да? Да, мы вот идем сейчас. А Лена говорит, идем купаться. Лена хочет купаться. Но здесь же тоже можно пройти. Где можно пройти? Вот тут? Вот здесь, покажи. Ну пойдем здесь. Все, мы сейчас попытаемся все-таки найти эту йоговскую поляну. Тут вот есть дорога вниз. И мы сейчас попробуем по ней спуститься. И интересно, куда мы выйдем, мы пока не знаем. Идем мы сейчас, камеру поверну. Ну вот. Вот откуда идут рыбаки, нам, в принципе, туда. Сейчас мы туда подойдем, посмотрим. Что у нас там впереди. Скорее всего, она и есть вот эта йоговская поляна. Ты хоть скажи, почему йоговская? А почему йоговская? Скажи, Лена. Почему? Потому что там проходит ретрит у йогов. Ретрит у йогов. Ретрит. Променад, ретрит. Видишь, какие все умные слова. Мы так все это знаем, запоминаем. О, это кто летит? Кто летит? Цапля? Да? А что цапли летают? Так высоко. А что бы им не летать-то? Даже вон смотри, где с палаткой встали. Где-то так, отшельники такие. А, так вот это, наверное, вот петля идет. Да? Все точно. Так что мы, в принципе, мы-то ушли туда. А это вот прямо вниз к йоговской поляне. Че мы? И там как раз и перекат. Вот рыбаки-то идут. А мы, ёлы-палы, 5 километров. Туда 5 километров обратно. Да, сбегали. Бегали, да. Чисто покупаться. Ну, нет худа без добра. Там классно кайфанули. Там дно, по крайней мере, хорошее. Такое песчаное, не илистое. Песочек и отлично. И вода чистенькая. Набрали травы зато. Да, набрали зато травки для чая. Душицы, чабреца и зверобоя. Да, теперь зверя будем бить, душить. И кого душиться. Чабрить. И чебрить. Вот. Сейчас вечер у нас будет Душный. душный чебрецовый зверобой. Таким холодком потянуло снизу с реки. Ну, уже прохладненько чуть-чуть становится. Все равно вечер как-то так. Я вот приоделся, флисочка, штаны с начесом. Рибок. Штаны рибок. Хорошо. Цикады вон стрекочут. Или это сверчки. Или это кузнечики. Как их назвать правильно? Сверчки. Сверчки? Да нет, сверчки за печкой живут. Думаешь? О, сейчас еще подожди. К вечеру они вообще будут стрекотать, наверное, так.
да, вот так? Да, вот эта петля узкая. Она вот здесь так и идет. Вот здесь вот она делает, прямо здесь вот этот перешейк, вот он очень узкий должен быть. А скорее всего, вот она и дорога идет, это йоговский ретрит. Все как. А мы как так не заметили вот это место? А? Не знаю как. Не заметила. Как-то мы сверху, видимо, прошли и не увидели вот эту своротку. А так-то вот могли и там стать, конечно, с палаткой-то у реки. Да? Мгм. Могли ведь? Могли. Да, мне кажется, здесь лучше нам будет удобнее. наверху. Да, Кстати, зато... Посмотри, ты еще записываешь? Да. Пойдем вот сюда, подойдем. Вот видишь папоротник? Где Вот, папоротник? Вот папоротник. Мгм. Вот сегодня, по тем же народным поверьям, Мгм. как бы в честь праздника Ивана Купалы, Ага. распускается папоротник. Ночью, да? Да, Он ночью должен обязательно распуститься. Не то, что Да. распуститься, Вот, и кто Зац- найдет, зацвести. вот он, вот видишь, Вот и сколько папоротник. там, да. Вот и папоротник. Вот там, видишь, вот он. Вот какие вот тут объемы. Да, Лена в папоротнике. И кто найдет сегодня папоротники, цветущий папоротник, я не знаю, там счастье будет вагон. Ну все. Но только вот дело в том, что папоротник-то не цветет никогда. Это какое-то мужское растение, но он никогда не цветет. Что-то комаров подняла из папоротника. Они там спали. Сейчас. Слушай, ага, такие заросли папоротника. Островки какие-то, да, такие? Угу. Даже так красиво смотрится он. Как-то так необычно. Ну, давай сюда. Куда? О. Лена ромашки трясет. Теребонькает. Телебонькает опять. Это люпены, да? Мини? Нет. Нет? Синенькие это вот эти. Вышли вот к реке. Здесь она делает петлю. Вот смотри, вот эта дорожка, Ага. она просто заросла сейчас, а там были камешки. Вот до там? дома. Да, и мы вот здесь вот выходили, вот есть эта поляна. Ну, может быть. Здесь как раз, видишь, места много для палаток. Может быть, да. Конечно, может. Смотри, какая береза. Какая береза? Вон какая, видишь? Мы видели такую березу? Да я вижу. Это она вообще старущая такая, оказывается. Тут ствол такой. Гигантский ствол. Вот это березка. Ты про русалок ты не записывал, когда я говорила? Нет. Давай, расскажи. Лена хочет Ребята, спич. ребята, такое напутствие сегодня.
Сегодня на речку выходить нельзя. А то русалки утащат вас. Мужики, остерегайтесь. Мужики, остерегайтесь. И ты не ходи, Вадим. Только мавка там, мавка, вот. Русалки и мавки выходят, всякая нечисть. Чего, долго шутим? Леший нас куда-нибудь заведет. Да. Сейчас еще будем суп свой искать, да? Ну, главное, до 12 ночи в палатку залезть. Да? Мы в домике, да. И круг начертить, да, вокруг такой? Да. Как это? Прочертить. Мел-то взяла? Нет, Да. уголь только нет. Уголь. Ну, Время 23:32. Зеркальное, кстати, время 23:32. очень интересное Да. время. Закончен у нас день, мы ложимся спать. Было интересно посетить вроде бы и знакомые места. Столько раз по реке проплывали мимо этих мест, но никогда не ходили пешком. Сегодня мы пришли эти места, погуляли, чуть-чуть Вадим полазил, покушали, накупались. Будем сейчас спать. Под музыку для медитации. Да. Йоу-йоу, до завтра. Доброе утро. Доброе. Время 7:22. Мы Мы проснулись. Погода вроде хорошая, птички поют, тепло. Мне было вообще сегодня жарко спать. Лена, как тебе спалось? Хорошо, так прохладненько. Прохладненько? Ну хорошо, на А мне, свежем воздухе. а мне жарко. Почему-то. Я спальник, потому что нормально. А у тебя не по погоде. Да, у меня спальник не был мне по погоде. Ну что, кофеек пойдем варить? Сейчас будем вставать, варить кофеечек. И начнем готовиться к скальным занятиям. Угу. Доброе утро. Доброе утро. Классное утро такое. Еще весь город спит. Город скалолазов.
Ну да, город у нас тут еще пока спит. Релакс FM. Легкое пробуждение. Какие у нас специально дровишки такие заготовлены, да? Судочки. Есть немножко, да. Заготовочка. Ложечку не достала. Бариста. Да, у меня тут своя технология. Баристы над нами угорают. Ну, походный бариста. Получается вкусно, да, Вадим? Да, вообще отлично получается. Главное не переусердствовать, не порвать пакетик, а так. Песенка еще такая хорошая. Как по заказу. Леша, вот что еще надо для этого, для счастья? Кусочек солнца, природа, Немного надо, да? Для счастья кружка надо. свежезаваренного кофе, хорошая приятная музычка, приятный человек рядом. Это, наверное, одно из самых важных. Если бы был неприятный человек, это бы все бы испортил. Компания тоже, это очень важно. Ну-ка, солнце ярче брызни, золотыми лучами обжигай. Эй, товарищ, больше жизни, воспевай, не задерживай, шагай, чтобы тело и душа были молоды, были молоды, были молоды. Ты не бойся ни жары, ни холода, закаляйся, как сталь. Из
Вадим решил искупаться. Биоферата по воде, да? Биоферата по воде. Да. Что я хочу сперва вот до тот, этот зайти. На мостик, посмотрю сейчас там. Так Можно ты- выйти туда? Я думал, ты поплывешь. Сейчас, подожди. Я поплыву. Откуда не буду? Оттуда и к тебе туда буду. Можешь заснять? Вот я снимаю так. Прикольно. Угу. Мне все хотелось здесь посидеть как-то. И вот мечта моя осуществилась. Прикольно. Тут специальное колечко такое. Камешки, да, скользкие. О, хорошо. Вечер. Балдеж. О. И как крокодил такой. Ага. Ой, хорошо. Вода теплая, прямо свежая. Такая свежесть чувствуется. Вообще. Это, блин. Ла. Вот можно сидеть просто, тут наслаждаться. Ой. Ну вот еще одна мечта осуществилась. Утром еще думаю, надо искупаться. Потом такие сомнения, не, может не ходить. И сейчас вот думаю, хорошо, что я пошел. Потом бы жалел об этом, что я не искупался. А тут я сейчас здесь вспомнить, что я вот тут вот купался под этим на камнях толстик. Сколько раз тут проплывали с тобой, да? Угу. А ни разу тут не купался. А вот сейчас мечта осуществилась. Я сейчас вот здесь вот искупался. Классно. Занимаемся. Мы пролезли один раз. Маршрут. Такой движ. Вадим, сделай красивый выход в костюме. Красивый выход. Ну, как утром ты сделал. В костюме сюда выскочишь. Что-то пока не пойму, как тут лезть. Страховка готова. Готово. Все.
Сейчас Вадим пойдет трассу, которая называется Прогулка. Вот они так подписаны все. Прогулка. Хорошая прогулка. Долгая, нудная. Восьмера. Завязываем узел восьмерочку. Выше, над головой сразу от этого, стол. Тебе надо ногу поднять. Ногу подними повыше. Ее надо ниже на 5 метров повесить. Вот, и сейчас это На 5 выше левой метров рукой. ниже повесить. Есть? Все, я готов. Да, я вот там. Не, вот левой рукой смотри, от пола прям такой у тебя. Даже вон страхуют, вот стоят на полочках, на скамеечках. Очень интересно, да? Да, там, короче, есть такой маленький мизерочек. Вот такой вот тот движ. И вот мне вот Следующий хороший. вон туда надо к березкам, вот к тем. Высоко. Метров 30, наверное. Там сбоку еще была такая, типа, отпилочка неплохая. Вот такая вот здесь движуха. Страховка готова? Готово. Можешь повернуться ко мне? Ух, и тяжело это делать. Взял и потом могу уже подставлять. Ты стоишь, Вадим? Нет. Нет? А то позже на камеру посмотришь. Господи, я уже научилась. Пусть так будет. Я знаю. Осторожно. Чуть на Толю не сел. Ну, Вадим, как, Всё. как прогулка? Земля, отлично. Супер, уже лучше. Заканчиваются наши выходные. Мы полазили, покупались, накачали мышцы, да? Вот. Все. Жалко уезжать отсюда, так хочется еще остаться, но завтра на работу. Пакуем рюкзаки, веревки, все складываю. И пойдем сейчас на станцию. Что, Лена, скажешь? Да я оплатить не могу билет. Долазилась. Долазилось все. Ну что, мы на станции Кауровка. Сейчас ждем нашу электричку. И что? И сейчас поедем домой. Нас подвезли сюда ребята на машине. Очень хорошие ребята. Познакомились с ними. Они нас
подвезли. А мы сейчас ждем электричку.